Кто видел, что мы сделали такой... Знаете, когда мы готовились к бизнес-творчеству, мы решили, что нам должно быть самим весело. То есть нам должно быть самим прикольно. Сейчас я о другом скажу. Ребята, кто сумку положил на это место? Это ваша сумка? Почему она здесь сидит? А человек стоит. Девушки и джентльмены, у кого сумка на месте, освободите. Будем интеллигентные, да? Чья сумка рядышком? Да. Пускай эти места будут не заняты вашей сумкой, а заняты нашими участниками, нашими друзьями и коллегами. Итак, я вернусь. Мы решили, что нам самим должно быть весело. Мы увидели огромную площадь вот здесь на ступенях и решили, что это же рекламная площадь, которую мы должны продать с аукциона. Стартовая цена 1 рубль. Кто участвовал в аукционе, либо кто о нем знал, кто... Да, скажите «А». Спасибо. Значит, у нас там разыгрались нешуточные торги, пока не появился он. Настоящий ковбой свадебного бизнеса. Настоящий, я не знаю, это просто красавчик в индустрии. Дамы и господа, встречайте, это Валерий Храпов. Храпов Тим. Как я стал человеком-брендом! Храпов Тим, Валерий Храпов, Валера Атлант идет к нам! Родные люди, доброе утро всем тем, кого вы любите. Доброе утро, едем мы с добрым будем. Дыши свободно. Ух, добрый, бодрый день иметь. Валера, привет, да, сразу, да, хочется поснимать, да поснимайте его хорошенечко. Значит, Валера сразу появился и сказал, я дам больше, чем кто-либо давал. Да, и оказался сразу же, Валера, извини, что я открываю маленькие тайны, но это круто, потому что человек действительно бренд, и человек в авангарде, он взрывает свадебную индустрию, он взрывает ивент-индустрию, те мероприятия, которые делает Храпов, не делает никто, потому что он мыслит иначе. Храпов Тим, Валера, доброе утро, вперед, начинай! Все, что говорили до этого, я про это вам рассказывать не буду, потому что я работаю по другим принципам. Я не буду показывать вам слайды сегодня, как это делала Карамель. Это великолепные мои друзья уже стали. Раньше были конкурентами, сейчас мы дружим. У нас у каждого свой клиент, у каждого свое место под солнцем. У меня свое, оно светит вот так ярко, что я в темных очках. Я их чуть позже сниму. Не спал ночь, честно говорю, волнуюсь каждый раз, когда выхожу на сцену, когда ноги вот до сих пор трясутся. Таблетку счастья, таблетку успеха, витаминку счастья я вам не дам. Я буду честен с вами. Я не знаю, в чем секрет успеха. Я не знаю, как добиться этого. Это правда. Я не учитель, я не волшебник, но на своих примерах, на примере своей команды, у меня там было одно из направлений, из пунктов, как построить, как выстроить, чтобы была успешная команда. Я их не приглашал, но моя команда сегодня пришла ко мне сюда сами. Вот поаплодируйте, поднимите руку, кто... Храпов Тим, где вы? Поднимитесь, да. Я их не приглашал, они сами пришли. Вот. Но речь пойдет, конечно же, о них и пойдет о том, как сделать так, чтобы Храпов Тим было на той стене. 98-й год. Мальчик из простого города Набережные Челны приезжает в Москву в надежде стать звездой. Я всегда мечтал быть артистом, актером. Я всегда мечтал стоять на сцене, и чтобы мне все аплодировали. Это не к этому, ребят. Когда я увидел Москву и понял, что артистом я не стану, а получится что-то другое, можно воды. Реально волнуюсь, честно скажу. Вот. Сразу скажу, готовьте вопросы, так будет проще нам с вами войти в коннект и получить... Я отвечу на любой вопрос, который вас интересует. Более того, 10 лучших вопросов получат от меня призы. Мои призы. Вот, поэтому готовьте вопросы, должны быть вопросы интересные. Задача моя, чтобы вы отсюда ушли, ну хотя бы
Вот здесь 10% получили какой-то полезной информации, сказали: о, да, я слышал Валеру Атланта, о, да, он говорил вот это, о, я также сумею. Да, наверное, все получится, потому что вчера я слушал одну девушку из города Челябинска, Елену Павлова, да, она уже Скружева, выступала и я сегодня. был в восторге, что в таких маленьких городах есть такие потрясающие люди, и все может получиться, потому что все главное это вот здесь и вот здесь. Давайте начнем с первого проекта, который был 9 февраля, и во всех средствах массовой информации он прогремел, во всех интернет-порталах, везде-везде. Мы этого не хотели, реально, честно скажу. Когда мне позвонили из 224, сказали: вы организатор этого проекта, я сказал: без комментариев. Ну что, давайте внимание на экран. Будет ролик идти, я буду периодически рассказывать. Свет можно прибрать вот этот. Музыка. «9 февраля 2019 года. Концертный зал «Барвиха». День рождения, 45 лет. Цвет настроения красный. Как рождаются идеи, как рождается концепт всего происходящего. Здесь история. Если кто-то был вчера, поднимите руку, кто был вчера. Мария Кирвас вам показывала фрагмент девушки в белом парике. Помните? Как визуализация. Это был Save the Day, приглашение именно на это мероприятие. 200 гостей. Ну, декор Юлия Шакирова, потому что я работаю только с ней. У меня был опыт работы с другим декоратором, но я понял, что мое сердце, наверное, отдано навсегда этой даме, хотя она иногда бывает так опаздывает, но... Музыку можно погромче. Задача была сделать так, чтобы люди немножко прифигели. Это у нас получилось. Казалось бы, женский день рождения. Цветы? Нет, цветов не было. Была инсталляция в виде большого глаза. Вы его можете сейчас видеть. Как родилась эта идея? Как появился цвет настроения красный? Именинница Ольга. Это вот она сама. Делала фотосессию в Нью-Йорке. Вот тут я снимаю очки. Можно я вам отдам? Они очень дорогие, аккуратнее. И одна из фотографий была вот такая. И от этого у нас появилась вся история глаз, которую вы видите. И вся история легла в основу сцены. Сейчас я вам расскажу вообще и как бы буду рассказывать про команду. Как появляются в моей команде люди, которые мне дороги, за которых я горой. Даниил Манешин, технический директор, который уже работает с нами, наверное, год. Да, год. История с ним началась очень такая своеобразная. Мы готовили, вот эта фотография. Мы готовили один проект, от которого он был уже готов отказаться за месяц до проекта. Ну, конечно же, я в это время на отдыхе. Это август, проект в сентябре. Вот. И мы с ним по телефону разговариваем, и он говорит: ты знаешь, Валер, я отказываюсь от проекта, у меня нет сил, я устал, все, не могу. Я в бешенстве, я не знаю, что делать, потому что ровно через месяц проект. Проект вы сегодня увидите, я вам чуть позже его покажу. Я говорю: Даниил, тебя привела Шакирова, вот пускай она и разбирается. Но если ты не останешься в проекте, я сделаю все возможное, чтобы о тебе забыла вся Москва. Я имею вес в Москве, и я сделаю так, что о тебе забудут. Тебе ровно 2 дня. Тут же звонок Шакировой: Юля, кого ты мне привела? Что это за черт? Зачем он мне нужен? Я не хочу с ним работать. Либо ты его возвращаешь, либо все. С тобой развод навсегда. Но мы с Шакировой каждый проект разводимся после каждого проекта. Всегда я от нее ухожу, но возвращаюсь. Это как в песне. Ухожу, возвращаюсь, я потом в этом снова каюсь. 2 дня проходит, звонок Даниила. Здравствуй, Валера. Я понимаю, что он поговорил уже с Юлией Шакировой. Я говорю: ну что, Дань, будем работать? Он говорит: да, конечно, будем работать, потому что я понимаю, что что-то не то сказал. Я говорю: правильно, мальчик, понял. Работаем. К разговору о команде. Этот человек
Вот когда у всех было заблуждение, что Храпов это один. Я разрушу этот миф. У меня в команде работают потрясающие люди. На постоянной работе их около 6 человек. На фрилансерах, когда я приглашаю на подрядчик на такой проект, их более 300. Это говорит о том, что один я не справляюсь. Раньше я мог бы справиться и был бы и ведущим, и организатором, и флористом, и всем, и всем. Сейчас я могу себе это позволить и нанять лучших людей. Но это стоило мне, 13 лет, чтобы прийти к тому, что сейчас вы видите вот эти проекты. Даня потрясающий человек. Я рассказываю о людях, которые работают в команде, что я доверяю ему полностью, даю ему полностью весь карт-бланш. Я говорю: Даня, я хочу вот так-то, так-то, так-то. Должно быть это выезжает, это открывается, это падает. Да, я тебя понял, услышал. Проходит неделя, уже на компьютере приводится первый наброски, говорит: это примерно вот так, так. Я говорю: да, нравится, давай здесь исправим это. К чему это все? Что вы должны найти человека, который близок вам по духу и который думает с вами так же, как и вы. Если в команде есть люди, которые идут вам, говорят: нет, не так, неправильно, это тоже хорошо. Но я не работаю с такими людьми. Я работаю с теми людьми, которые понимают меня и чувствуют, как я хочу получить этот продукт. Потому что я отвечаю за этот проект. Как говорят, пиздюлей получаю я, а не они. Ну вот вам и бизнес, и творчество, и Валерий Храпов. Также, когда-то все еще, я буду развивать мифы. Миф о том, что как ворвался этот человек в эту индустрию? Откуда он взялся? Где он был? Да, появился очень внезапно, но давно. Первый свой проект, с которого, можно сказать, началась вся история, моя история, моей команды, это был 2005 год. 2005 год, май месяц, Турция, закрывается отель на 100 человек гостей. 4 дня. Каждый день летают грузовые самолеты из Москвы. Звук, свет, декорации, артисты меняются каждый день. Каждый день новая площадка. Я думаю, что если в следующем году буду выступать, то я покажу этот проект. Он до сих пор может конкурировать с этими проектами и с другими проектами. 2005 год. То есть, можно сказать, 14 лет мы в этом рынке. Но в то время не было ни Инстаграм, ни Фейсбук. Максимум, что было... Нет, Одноклассники не было. Были, но я не пользовался. Вот. Но не было того развития диджитал истории, которая есть сейчас, что проект ты сразу выкидываешь в Инстаграм, все видят. Сторис, все, он уже где-то что-то делает. Этого не было. Поэтому и проекты все лежали на CD-дисках. Они до сих пор на CD-дисках. Поэтому все началось в 2005 году. Потихоньку обрастал. Люди, приходящие в команду, тоже. Кто-то оставался, кто-то до сих пор остался и работает. Кто-то приходил и уходил. У меня все происходит на уровне интуиции, на уровне энергетики, которая внутри вот этого сердца, которая бьется очень сильно. Просыпаюсь рано, ложусь в 12. Все ребята знают, что в WhatsApp уже... В 7:40, в 8 утра Храпов что-то пишет, какую-то работу. Потому что мой мозг работает лучше утром. Я не знаю, как у вас, это один из советов, что утром все гениальные идеи приходят утром. Вечером моя голова отдыхать я не могу. Либо мероприятие, на котором я должен уже думать о том, что все должно быть построено. На мероприятии я каждый день нахожусь на монтаже. Каждый раз приезжаю на площадку. Не даст соврать господин Савельев, который частенько работает ведущим на моих мероприятиях, что я помогаю любому, кто на площадке. Мне это не зазорно. Хотя я мог прийти, встать, пофотографироваться, как все думают, сделать видео и уйти. Нет, я работаю. Есть видео, извини, Валер, у меня есть видео, я не знаю, сейчас, может быть, мы его покажем, я сейчас его скину, где вот этот вот мощный Валерий Храпов бегает в буквальном смысле с веником по площадке, там, не знаю, за 20 минут до прихода гостей, раздает всем по шапке, но сам при этом подметает. И это, знаете, это на самом деле очень мило и очень круто, когда человек настолько горит и переживает за свой проект на каждом этапе, даже на этапе клининга. Молодец, Валера, круто. Более того, совет у меня нет какой-то формулы успеха. Все спрашивают, формула успеха. Я не буду говорить, так, вы должны сделать это, вы должны сделать то.
Но я для вас просто человек, который делится своим опытом. Я не могу вставить вам в вашу голову свои мозги. Я могу рассказать, да, я делаю это так-то, так-то. Вы можете на примере на своих мероприятиях провести это. Да, я вчера был в шоке. Как можно сделать мероприятие за 30 тысяч рублей? Я не знаю, ребят. Я не делаю такие мероприятия, честно скажу. Первое мероприятие, которое сделал в 99-м году, за которое я получил $300, $300 я получил. Это, ну, в переводе на сегодняшние деньги, это, ну, примерно, думаю, 15 тысяч рублей. Это был 99-й год. Я делал подруге день рождения. Она попросила меня помочь, когда вот ставил стульчики, конкурс, и бегали вот так, кто быстрее сядет. И второй конкурс был там «Отгадай слово жестами и мимикой». Ну, согласитесь? Валера, все проходили этот стартап, все нормально. То есть, вот с этого начинал, пришел к этому. У меня не появилось сразу, думают, вопрос еще, миф. У Храпова, что ему сделать этой команде? У него богатые клиенты, что ему не сделать такое мероприятие? Давайте, сейчас я вам дам этого клиента, сделайте. Я посмотрю на вас, когда вы будете по телефону получать от него оплеух, посылает он вас через секунду каждую. Это все мат. А ты говоришь, да, хорошо, я вас понял, хорошо. Не даст соврать, тут сегодня пришел опять же мой лучший друг Владимир, который все эти вопросы всегда слышит и ответы. Не даст соврать. И ты стоишь, ходишь, да, хорошо, конечно, да. Пластик отклеился, ничего страшного, мы поправим. Королевский шаг, Шакирова не тот сделала, да. Ну, это жизнь, ребят. Да, у меня были факапы, после которых я говорил, да, нахуй мне все это надо, я закончу это, я не буду больше заниматься ивентами. Я клянусь вам. Сейчас, Валера, как ты процитировал мысли многих здесь сидящих? Это к разговору о том, когда сейчас я вижу куча семинаров, вебинаров, все чему-то учат. Я задаюсь вопросом, зачем ивент-индустрии столько организаторов? Зачем столько ведущих? У нас нет столько мероприятий, ребят, очнитесь. Камон! Нет, конечно же, если есть стремление, вы должны идти к своей цели. Это правда. Но поверьте, с каждым годом это все делать сложнее и сложнее. Раньше это было делать проще. Раньше были у клиентов шальные деньги, готовые тратить. Они сейчас есть. Но их осталось мало. Давайте ко второму проекту. Давайте, с удовольствием. Свет можно убрать. Это как раз тот проект, на котором Даниил Манешин хотел смыться. Технический директор. Вчера Юля показывала этот проект. Это когда Храпов, Тим и Шакирова освоили главкино. Она вчера чуть-чуть обманула вас. Один зал был 1000 метров, другой 1500 метров. А к разговору это юбилей мужчины. Я не буду рассказывать про декор. Я буду говорить о своей команде. Команда для меня это святое. За команду я горой вот так буду биться в грудь и говорить, что они у меня самые лучшие. К чему все это я говорю? Потому что иногда, когда есть... Музыку можете потише. Иногда, когда есть... Да, наша компания работает бесплатно иногда, поверьте. Мы работаем бесплатно, мы делаем бесплатный день рождения Ирины Дубцовой, бесплатный день рождения Светлане Лободе, бесплатный день рождения Сергею Лазареву. Да, вы скажете, а что для них не сделать, они же звезды. Конечно, они звезды, но моя команда тоже звездная, поэтому мы делаем лучшие для лучших, лучшие с лучшими. Но к чему это? Не к тому, что я хочу похвастаться, а к тому, что команда, которой ты звонишь и говоришь, ребят, завтра субботник, поработаем, они говорят, не вопрос, Валер, с тобой хоть на край света. К чему это? Я не хочу говорить слово выдрессировал, научил. Я научил и учу свою команду всегда делать и не просить ничего взамен. Поверьте, оно все к вам придет, если вы будете иногда заниматься благотворительностью. Это один из моих советов тоже. Записывать, не записывать, стоит, не стоит. Проект был масштабный, проект был грандиозный. Первый и второй проект, они взаимосвязаны между собой, потому что это муж и жена. Ей
45, ему 50. На 2008 год, я так иногда буду годами, 2008 год, именно день рождения мы сделали этой даме, жене этого молодого человека. И там мы познакомились с Юлией Шакировой, в которую я влюбился с первого раза, когда она наливала в вазы молоко, кидала уголь и говорила, что это модно. Я хлопал глазами и думал, да, наверное, круто, я поверю в это. И до сих пор я ей верю, до сих пор она иногда убеждает, у нее есть дар убеждения, что иногда приходит клиент и говорит, я не хочу, что вы мне предлагаете, я не хочу. Хорошо, говорим, да, мы рисуем, показываем эскизы, и потом в какой-то момент мы объясняем, что это будет говно. На фотографиях это будет какашка, на видео это будет ужасно. Поверьте нам, у нас есть опыт. Вы должны научиться убеждать. Клиент, как может поверить мне клиент? Клиент не поверит после того, когда будет понимать и знать, и думать, что я иногда могу прожить его жизнь. Я хожу в те же театры, которые ходит он. Я смотрю те же кинофильмы, хожу на те же выставки. Это стоит недорого. Вы сейчас скажете, да что, конечно, деньги, конечно, что не сходить. Нет, ребят, можно ходить и за маленькие-маленькие смешные деньги, поверьте, реально. Когда был 99-й год, день рождения, за $300 моя зарплата первая, тот человек сказал мне, Валера, ты должен хотя бы раз в неделю посещать хороший, дорогой ресторан. Мне было тогда очень мало лет, сейчас 41, посчитать можно, сколько было лет. Я сказал, зачем? Она говорит, ты должен жить и чувствовать, как живут твои клиенты. Хотя бы раз в неделю. Казалось бы, ну что в этом такого? С годами я стал это понимать. Потому что, когда приходят ко мне клиенты, они должны мне верить и доверять. Ну как они мне будут верить, если я буду в ужасных штанах, в грязных кроссовках и в какой-то непонятном отрепье? Они скажут, да что за лох сидит еще, почему я должен ему свои там отдавать 15 миллионов за проект, кто он такой? Ничего не получается, поэтому, ребят, если такие есть, то можете встать и уйти. Потому что это не ваша история. Музыкально поддерживаю, пока ушел спикер, конечно. Конечно, я же все это в шутку говорю, ребят, но в каждой шутке есть доля правды. Опять же, вы можете слушать меня, не слушать, но это мой опыт, моя жизнь, моя команда. Почему всегда, там, кто подписан на мой инстаграм, видит, что фотографии сразу на следующий день, видео на следующий день, потому что это дрессура. Потому что фотографы знают, что если я не получу фотографии на следующее мероприятие, я их не возьму. Фотографов много у меня. Иногда я провожу такие чистки. Был пример, как в команде работают люди. Яркий пример, я его запомнил надолго для себя даже. Один из моих фотографов, я не буду говорить кто, как-то мне говорит, Валер, а вот у тебя же мероприятие. Мы делаем разные мероприятия за 500 тысяч рублей. Минимально, да. И большие. Он говорит, ну, а ты же вот можешь там, допустим, когда такое мероприятие, больше мне зарплату платить? Я говорю, сфига ли? У тебя час работы стоит столько же. Это никак не влияет на твое качество фотографий. Почему я должен платить тебе больше? Он такой, ну ладно, я так просто спросил, если что, ну так, это просто, знаешь. Я отложил это в голове. Думаю, ах так, хорошо, маленький гаденыш. Одно мероприятие не работает, второе не работает. Потом он через мою помощницу Яну спрашивает. Мне звонит, я не отвечаю, игнорирую. Спрашивает, Ян, что случилось? Почему? Яна, естественно, не знает, потому что я не ставлю в курс событий, в курс дела. Потом проходит время, 3-4 мероприятия он не работает, я потом его беру, он приходит с такой с повинной головой. Я говорю, надеюсь, ты понял, почему ты не работал? То есть иногда нужно и кнутом, и пряником. Работает, ребят, реально работает. Все, конечно же, становятся звездами, сразу повышают свои гонорары. У меня всегда гонорар на протяжении 5 лет один и тот же. Я, в отличие от многих агентств, не беру процент со всего мероприятия. Но не могу позволить себе, потому что это, мне кажется, это очень стыдно будет делать, поэтому у меня своя история, свой подход к этому. Вот. Касаемо как двигаться дальше, давайте посмотрим следующий проект. Ну, на сегодняшний день это наше детище
с Шакировой и с Данилом Манишиным. Юля вчера не сказала эту фамилию, видимо, постеснялась. Вот, но я говорю это с большой гордостью, потому что 80% успеха этого проекта это от Данила Манишина. Потому что реализация того, что здесь было, это все его голова и все его руки. И моя бессменная правая и левая рука — это Лена Журавлева, которая творит просто такие вещи, иногда даже не понимает, как у нее это получается. Задача была очень сложная, потому что в прошлом году мы этой же семье делали детский день рождения, но в Барвихе. В том году семья как бы побоялась нам доверить главкино. Мы приезжали, смотрели эту площадку, но заказчик сказал: давайте в Барвихе попробуем. Мы сделали в Барвихе, получили за это премию Wedding Awards. Вот. И в этом году нам заказчик сказал: он приехал на сентябрьское иногда, вот, к чему еще совет. Всегда показывайте, если пытаетесь поднять клиента куда-то выше на следующий уровень, всегда пытайтесь показать ему свои лучшие проекты, а иногда лучше приехать в день монтажа, чтобы он приехал, посмотрел, что, ребят, вот, да я делаю такое, посмотрите, поверьте мне. Когда он приехал на «Укротитель лет» главкино, увидел эти 1500 метров и сказал: не, мало, давай возьмем 3000. Ну мы с Шакиром, конечно: да конечно возьмем, а сами что делать-то будем? Родилась история парка развлечений. Невероятно, я до сих пор горд этим проектом, потому что эта летающая тарелка, это было что-то, ну, просто космическое. Когда Юля правильно сказала, она видела показ Филипп Плейн, как рождаются идеи, увидела эту тарелку, там чуть другая была, и сказала: давайте сделаем. Мы говорим: да ты что, с ума сошла? Хотя знаешь, вот, что, с ума сошла? Ну, Даня такой: давайте, хорошо, я подумаю. Он такой тихий, скромный, пришел через недельку, говорит: ребят, я нарисовал тарелку, посмотрите. Ну, такая висит, окей. Я говорю: Дань, а может она еще опускаться, и еще чтобы дым выходил? Он говорит: конечно, так все и будет. Так вот кто этот человек, кто предложил эту историю. Данил Манишин, да, это просто моя гордость. Вот, это разговор о доверии. То, что ты, если когда доверяешь человеку, доверяешь такие проекты, веришь в него, ну, естественно, если что-то не так, пиздянок получаю я в любом случае. Там тоже были факапы, касаемые, опять же, привет. Я всегда все проверяю на площадке. Приезжаю на монтажи, прохожу, стучу, сажусь на стулья, проверяю столы, шатаются, не шатаются, убираю грязь. Тут мы не предусмотрели. Это было 13 января, гололед на улице, а Юля постелила пластик. Ну что может быть во время пластика и гололеда, когда они соприкасаются? Заходили гости, деле. Это было правда. Естественно, заходит первый заказчик, заходит с детьми, его охрана ведет. Я такой: да, сейчас все сделаем. Маша, неси срочно резину, будем класть! Декораторы, естественно, не понимают, где брать эту резину, потому что ее не привезли. Мы же хотим красиво, чтобы все блестело. В итоге спас главкино, потестили резину, но это был факап. То есть, казалось бы, ну, мелочь, но эта мелочь всегда запоминается. К разговору здесь хочется сказать, что вот здесь вы видите команда. Музыку можно потише. Команда в белых комбинезонах. Я очень трепетно отношусь к дресс-коду. Я терпеть не могу, когда гости приходят не в дресс-коде. Это такое неуважение, в первую очередь, к молодоженам, к имениннику, когда прописан дресс-код. Зачем ты хочешь быть как белая ворона? И в какой-то момент мы поняли, что наша команда должна быть тоже всегда отличаться. Поэтому, если вы увидите в Инстаграме, в Фейсбуке, на фотографиях, на видео, я уделяю очень пристальное внимание внешнему виду своей команды. Да, в моей команде работают самые красивые, потому что я красивый, лучшие с лучшими. Только так клиент видит, заходит и говорит: вау, кто этот парень? Я говорю: это фотограф. Ничего себе, он в смокинге и в белой бабочке, да, Грачев? Вот. Надо всегда приучать команду ко вкусу, к стилю. Только после этого вы, может быть, получите хороших клиентов. И поэтому я уделяю особое внимание дресс-коду. Есть человек в моей команде, который отвечает именно за внешний вид нашей команды, который ездит на какие-то чудо-места, покупает чудо-вещи. Иногда все спрашивают: это что? Монклер?
в следующем проекте будет. Я говорю, да, это... Серег, что, раскроем секрет? Ну, нет, не будем. Хорошо, Давайте на самом деле, раскрывайте, ребят. Сережа сидит, это один из членов команды. это, можно сказать, такой у меня отвечающий просто директор, который... Ребят, но я никогда не думал, что организаторам придется снимать склад. Мы сняли склад, на который мы складываем комбинезоны, кепки, обувь, пуховики, свитера, шапки. Да, наши проекты могут и клиенты могут позволить это, чтобы оплатить нам это. Но это стоит копейки. В следующем проекте вы увидите пуховики, которые все думают, что это Монклер. Ребят, пуховик стоил сколько? 600 рублей? 600 рублей! А у многих есть пуховики Монклер по 600 рублей. Но у нас они с логотипом Храпов Тим. Я к тому, ребят, говорю, что не всегда то, что выглядит на картинке роскошно, стоит дорого. Отнеситесь к этому. Внешний вид. Цвет настроения красный. Вся команда. Черные костюмы, черная рубашка. Красный галстук. Маленький элемент, но который меняет кардинально вашу команду. Да, сложилось так, что у нас практически одни и те же клиенты. То есть получается, что одни и те же гости. Но мы должны все время что-то менять. Сегодня мы все в белых комбинезонах. Завтра мы все в красных галстуках, селедках. Потом в красных пуловиках, шапки, ушанки. Тема щелкунчик. Не вопрос. Заказываем щелкунчиков, лепим на их на ушанки. Все. Картинка меняется, и все в восторге. Копейки, стильно, модно. Клиент доволен, потому что его гости приходят, и они сразу видят, кому можно обратиться за помощью. Я терпеть не могу, когда на свадьбах все ходят с рациями. Предельно деловые. 15 человек на площадке. Что кто делает, непонятно. Мы так не работаем. Но это опять же мой опыт, ребята. Прямо сразу говорю, это работаем так мы. iPhone, чат, в котором оперативно все решается. Все. Каждый на своем месте. Сценарная группа, техническая группа, звук, свет, видео. Естественно, всегда репетируем, всегда проводим репетицию. Я всегда прохожу ту историю, как должен пройти жених с невестой, отрепетировать поворот. Да, я участвую в выборе костюма, в выборе платья жениха и невесты. Сегодня не показываю свадеб, потому что не было тех... Они были, но они не те свадьбы, которые можно показать. Но они есть в Инстаграме. Я не скрываю ни один проект. Недавний проект был с бюджетом 450 тысяч рублей. По московским меркам это просто ничего. Простите меня, регионы, реально. Это по вашим меркам примерно 50 тысяч рублей. Ну так, разница, Москва, регионы. У вас 50, у нас 450. Я выставляю этот проект, но на этот проект даже мы умудряемся купить. Иногда я покупаю за свой счет. Я понимаю, потому что это мое лицо. Храпов Тим. Едем на чудо-адреса. Серега, нужно вот это. Все. И мы все фэнтези, все в черном. С палками стоим, гости в восторге. О, это опять они, так почему они все время в разном? Да, мы любим себя, мы меняемся, мы такие. К следующему проекту. Ну, вы готовьте вопросы. Это проект «Сказка». Это проект, который я очень люблю. Щелкунчик. К разговору. Я всегда показываю свою команду, потому что они у меня лучшие. Добавьте чуть звука, ребят, чуть-чуть. Проект был сложный, потому что было два мероприятия. 22 декабря это был для детей клиента. Детишки привезли на эту площадку одноклассников своих. А 31 декабря Новый год. То есть два проекта в одном было. Это уже 31-е, тут поменялась чуть декорация. Еще очень важно сейчас, я это очень люблю делать, это, наверное, тоже многие агентства любят делать, когда дресс-код, и когда ты еще, если позволяет бюджет, дополняешь дресс-код
клиентов, друзей клиентов деталями. В этот Новый год мы сшили всем кейпы черные гостям и такие треуголки. Ну, треуголка красная была у меня и у ведущего Лени Марголина, а у остальных были все черные. Ребята, и женщины были в белых кейпах, и когда они все вышли на салют, если там это будет кадр, вы увидите. Это такой кайф, это такая красота. Стоит копейки, ну реально, ребят, в бюджете этого проекта стоит просто копейки, но это смотрелось так нереально, так круто, потому что они все одели, они чувствовали себя такие щелкуны, вышли. А, еще дамам сшили меховые муфты белые. И это получается как подарок от гостей клиента их гостям. То есть вчера был разговор про Инстаграм, всю историю, что уделяйте внимание видеопродакшену. Да, мы помешаны на видеопродакшене. К этому Новому году мы шокировали, даже решили сделать такой... Она вчера показывала кусочек, где мы все на белом циклораме, в белом комбинезоне пилим, делаем. То есть это родилась идея буквально очень быстро. Но мы поняли, что нужно сделать, потому что Юля всегда говорит, я хочу это, что, понимаешь, как у Тиффани, вот они прям такие все выходят, красиво стали, вот так и так. Я говорю, все понятно, Юля, где деньги брать? Бюджетов нет, как у Тиффани. Поэтому иногда мы вкладываем свои деньги, потому что мы понимаем, это наше лицо. Потому что после этого, когда люди видят это, они потом приходят к вам за новыми проектами, за новой работой. Чему научили меня в университете культуры, запомнил на первом курсе, что работа рождает работу. Если к вам пришли после мероприятия и сказали, да, круто, чувак, было, оставили визитку, не позвонили, значит, вы сработали плохо. А если вам сказали, у меня мероприятие через 2 недели, я хочу, чтобы ты это делал, значит, ты отработал на все 100%. Как-то так. Храпов Тим, работа рождает работу. Ну, Валера, красавчик. Давай к вопросам. Вопросы. Ребята, да, вопрос сразу из зала. Я не знаю, мы сейчас давайте только в блиц-режиме, потому что мы думали пойти пить. Да, давайте я быстро буду отвечать. Да, пить кофе, есть круассаны, но мне кажется, чуть-чуть кофе... Не, Храпов чуть более бодрящий напиток, чем кофе. Пожалуйста, давайте... Вы с блокнотом? О, боже. Ничего себе. Какое издание вы представляете? На самом деле, отдать должное, я тоже веду ежедневник. Каждый год. Пожалуйста. Всем привет, меня зовут Роман, свадебное агентство Дарси. У меня вопрос. Скажите, пожалуйста, 6 человек постоянно работают. Вы назвали технического директора, а кто еще остальные 5? И работают ли они круглый год или в межсезонье есть какая-то у вас пауза? Это первый вопрос. Еще раз, что последнюю фразу? Если пауза... Да, окей, да. И второй вопрос. Ваши мероприятия такие очень технологичные. Скажите, пожалуйста, если взять свадьбу за 100%, сколько у вас занимает декор и техническая составляющая в процентах, плюс-минус? Давай со второго начнем. Второй вопрос. На примере вот этих проектов скажу сейчас. Декор занимает меньше. Потому что все проекты, которые вы видели, это более техничные проекты. Это сцена, это сценография, свет. Декор сейчас, конечно, наверное, скажем так, чтобы не соврать, 45% декор, 65% техническая история. А если вот свадьба 100%, то сколько декор и сколько технический? В бюджете вы имеете в виду? Да, в общем бюджет. Есть же площадка. Я тебе скажу так, нет, здесь шокировать никто не переплюнет. Декор до сих пор на первом месте, она до сих пор приносит такие сметы, от которых голова стоит дыбом. По бюджету понятно. По поводу команды. По поводу команды, технический директор, круглый год. Серега Кандауров, который отвечает за всю историю, связанную с одеждой, закупкой всего-всего. Яна, вот она снимает, отвечает за артистов, встречу, закупка еды. Секрет, кстати, ребят, кто работает, большие агентства, не знаю, маленькие, с артистами, у них есть бытовой райдер. Знаете, что это такое? Когда там какое-то несмыслимое вино, фрукты какие-то непонятные и прочее еще. Ребят, не надо, чтобы вы сэкономите большую долю, если вы не будете брать это в ресторане или на площадке. Закупайте все где? Ашан? Пятерочка? Никто не понимает. Сыр, нарезка лежит и все. Апельсины везде одинаковые. Команда работает круглый год, Лена Журавлева, Грачев постоянный фотограф. Сейчас мы взяли нового человека, который отвечает за видеопродакшн. Нана, отвечающая за списки гостей, обзвон гостей. Ей все, как правильно сказать, когда гости звонят и говорят, я приду на свадьбу. Как консьерж. Да. И Лена Журавлева. Вот все 6 человек.
То есть команда работает круглый год. Вот к чему. Команда да. работает круглый год. Пожалуйста, большое. быстренько вопрос вам. Бегом-бегом. Хорошо получается. Давай. Валера, здравствуйте. Меня зовут Евгения, город Красноярск. Я ваша инста-фанатка. Спасибо, что отвечаете на все сообщения. Ух-ух-ух. Не буду терять время на комплименты. Нереальное сочетание крутости и простоты. Просто вау. Восхищаюсь вашей командой. В общем, у меня вопрос. Вы как раз сегодня затронули эту тему. Отойдите, пожалуйста, подальше. Начинаю нервничать. Вы затронули тему мечты. Я очень рада, что ваша мечта сбылась. Кто сказал? Она не Нет, сбылась. подождите, маленькая Да. была, что вы знаменитый, стоите на сцене. Тут Да, тысяча окей. человек Да. вас слушает. Вопрос. Вопрос. Как вы считаете, мечты должны сбываться? Я скажу честно, мечты должны сбываться, но некоторые мечты должны быть всегда здесь, и непонятно. Все, что ждет впереди, не узнать никогда, моя дорогая, поэтому... Это первая часть вопроса. Вторая часть вопроса. Как вы считаете, моя мечта должна сбыться? Твоя сбудется. Поверь, мои друзья говорят, что я ведьма. Ну, в плане, что я, если говорю, то будет. Верь. Так, дальше Сбудется. продолжаю. Я хочу попасть в вашу команду. Вопрос, ребят, сразу говорю. Когда пишут в Инстаграм, в Директ по поводу попасть в команду, да, присылают резюме, но я честно говорю, команда есть, команда сформирована. Я признаюсь честно, я не могу дать всем работу, я не волшебник. Классно начинается. Давайте потом ответим. Следующий вопрос. Спасибо. Давайте быстро. Мужской, Валерий. пожалуйста. Здравствуйте. Назим меня зовут, из города Оренбурга, и ведущий, и директор компании. Вот всю материальную базу, вот эти львы, фигурки голов игрушек, вы делаете сами. Если делаете сами, потом куда это все девается? Или можно потом купить? Я понял. Вопрос волнует всех. Это вопрос больше к Шакировой. Но, можно сказать, мы стали... Моя компания тоже стала изготавливать. Те куклы Лол, которые вы видели, это уже мы придумали, не Шакирова, что все думали. Они лежат на складе. Все, что делает Шакирова, иногда, честно скажу, используется на других мероприятиях. У кого нет бюджета, она перекрашивает, подрезает, подпиливает и выносит новым продуктом. Все. Спасибо. И второй. Правда, что в вашу команду все попадают через одно место? Ну, это шутка, можно не отвечать. Нет, Её я вырежем, отвечу Назим. честно. Никто через постель не попадал, потому что прошли те времена, когда на сцене поют поющие трусы, и в команду попадают какие-то бесталантные. Если бы они попадали через постель, поверь мне, дорогой, команды бы не было. Был бы сплошной секс. А так, работа, работа, работа. Валера, идем дальше. Красавчик. Так, давайте... Я здесь, в середине зала. Привет! Привет, да. Курсы. Меня зовут Регина Галанина, Новосибирск, Easy Production. Мы делаем бизнес-мероприятия. Вот как это все продать человеку, который делает деловое мероприятие, который нуждается в вау-эффекте? Хороший вопрос. Ну, первое скажу, если ты не смогла продать, значит, ты плохой продажник. Это первое. Второе, люди, естественно, скучают и хотят произвести эффект даже на деловом мероприятии. Я не знаю, касаемо какого мероприятия ты лично говоришь, но мне кажется, все зависит от тебя, только в первую очередь от тебя. Если подвешен язык, если ты красиво говоришь, ты продашь даже использованный презерватив, поверь мне. Шикарный ответ. Спасибо. Идем дальше, ребята. Давайте, девушки, сейчас вот здесь, секундочку, давайте, пожалуйста. Здравствуйте, меня зовут Катерина Футурская, я из Украины, из Одессы. У меня к вам вопрос. Сейчас вы говорите, что вы человек-бренд, но сейчас явно ваш фокус на вашей команде. То есть это ваша стратегия, то, что нужно себя перемещать внимание на команду. И продолжение вопроса. Вы говорите, что у вас есть мероприятия с небольшими бюджетами. Вы все их лично контролируете? Или все-таки... Да, я присутствую на всех мероприятиях. Более того, были случаи, когда мы отказывались от многомиллионных проектов, потому что мы делали мероприятия. Это был примерно 15 сентября, укротитель лет. У нас был заказ на свадьбу в Барвихе.
Это был главкино. Наш клиент, которому мы отказали, потому что мы не можем разорваться. Клиент хочет видеть меня на всех мероприятиях, вне зависимости от бюджета. 500 тысяч рублей, миллион, 30 и выше. Я всегда должен быть, потому что я для них как маяк, чего-то, доверия. Как гарант. Гарант. Все. Если я отсутствую, значит это уже... И по поводу команды нет никакой стратегии у меня. Я не пишу никаких бизнес-планов. Я говорю вам честно, ребят. Я ничего не веду и ничего не пишу. Есть ежедневник, где есть задачи, записанные ручкой. Левой рукой я левша. Все. Стратегия о том, что Храпов, Тим, команда. Мы в следующем году должны сделать 50 мероприятий. Из них 45 с бюджетом такой. Нет, это все чушь полная. Нет этого. Да, есть команда, за которую я горой. Все. Спасибо. Так, вопрос, Калининград. Анастасия, Андрей Ваимин, вы нереально харизматичный человек, я даже разнервничалась, честно. Вы наполняете помещение своей харизмой так, что просто аж трясется все внутри. У меня вопрос, что было в детстве, когда вы были маленьким? Что происходило, как справлялась мама? Хороший вопрос. На самом деле все говорят, что все, как говорит мой друг Вова, все проблемы идут из детства и от родителей. Нет. Детство было абсолютно нормально. Я рос в абсолютно нормальной среднестатистической семье с черно-белым телевизором, но я с 3 класса пошел на лыжные гонки. Я мастер спорта по лыжным гонкам. Серьезно? Да. Откуда такие большие ноги? 9 лет профессиональных лыж. Я бегал за сборную юниорскую Татарстана. И, наверное, вся дисциплина, которой я учу свою команду, пошла оттуда. Можно сказать, моим воспитанником, моим родителям был тренер, потому что я с 5 класса по 11 проводил по 8 месяцев на сборах. Вот и весь ответ. Слушай, я не знал этого факта. Круто, Валера. Спорт, он заряжает. Я продолжу чуть-чуть. Конечно. У меня еще просто второй момент. Я знаю, что жизнь работает очень интересным способом. И прикоснувшись к харизме, много в жизни происходит нереальных вещей. Можно я вас обниму, пожалуйста? Да, я думаю, после... Валера, прыгай в зал, как рок-звезда. Хорошо, обним. Давайте вопрос еще. Обязательно. Давайте, дружище, давай сейчас вот туда, на ту сторону микрофон, быстренько задаем микрофон. Здесь микрофон. Давайте, да, вот. Да, а мы пока следующий, пожалуйста. Всем привет, Лида.ком, М-Holiday Wedding, Москва. Валер, спасибо большое за харизму и за время, которое ты сейчас всем подарил. У нас недавно был разговор с нашими коллегами, которые занимаются корпоративными мероприятиями, да? То есть мы свадьбами, они корпоративными. Они сокрушались и говорили, как же здорово, свадебное агентство, всегда предоплата, всегда так здорово работать. В корпоративных направлениях это чаще всего постоплата, да? То есть они сокрушались, что, в общем, такая-то история есть. Вот. И говорил о том, что как здорово, что у свадебных агентств есть возможность вот, получать полную предоплату. И потом такой подумал и говорит, слушай, ну, если вдруг какой-то факап, да, и что-то пошло не так, ну, по крайней мере, нас не убьют, да? Вот, это к тому, что у тебя очень сложные клиенты. Расскажи, может быть, свои лайфхаки, как ты справляешься с стрессом, да, и как ты вообще из этих ситуаций уходишь. Самый знаменитый факап, который происходил со мной, ну, со мной, естественно, ну, это моя команда, но пиздянок получал я. Я не буду скрывать этого, я скажу это прямо в эфир, это 2 года назад, да, было? 2 года назад это юбилей экс-губернатора Тульской области господина Груздева, когда все пошло не так с самого начала. С самого начала, с первой встречи, когда он сказал, что я не люблю, когда на мероприятии у меня длинные промежутки времени между артистами. Я не люблю, что выключается звук, выключается свет. Я говорю, ну не любите, значит не любите, все будет хорошо. И именно это мероприятие я запомню надолго. 9 февраля 2017 года, когда первое, включается видео поздравление от мамы, а оно стекает пот. Ну что я должен сделать в этой ситуации? Сидит технический звукорежиссер, который видит это, что идет звук. Выключи видео, камон! Он не выключает, потому что что-то заело. Ладно, съели, именинник уже ищет меня. Валера! 280 гостей в зале, ребята. Представители всей политической шоу-бизнес-элита. Подбегаю. Да, хорошо. А студио выступила. И тут начинается.
45 минут идет сетап между А-студио и Верой Брежневой. Малахов, ведущий, спасает ситуацию как может. С меня стекает пот. Я выпиваю 1 бокал шампанского на мероприятии всегда. Это у меня такое правило. Здесь шампанское за шампанским. Я не пьянею. А Брежневой нет. Малахов уже сказал все, что можно. По 2-му кругу. Я сижу вот ряд, я клянусь, в технической этой рубке. Когда? Все. Все. Ну что я могу сделать? Это человеческий фактор. После этого как раз я сказал, нахуй! Не хочу больше заниматься этой херней. Я улетел после этого мероприятия. Тут же еще история, что моя любимая. И не вышел любимый артист в кавычках Юрий Антонов, который подошел к сцене. Да нахер это мероприятие, голова болит, пойду. Кто работал с Антоновым, кто знает. И я улетел на 5 дней, отключил телефон ровно на 5 дней. Положил его в сейф, и 5 дней я приходил в себя. Это был такой digital detox. Я реально, ребят, я не понимал, я хотел это все бросить, честно говорю. Это был факап. Стресс, у меня стресс — это спортзал, 5 раз в неделю спортзал. Стресс — это... Я обожаю театр. Почему нужно ходить? Потому что там вы черпаете свои эмоции. В театре, в кино, в путешествиях. Потому что после этого рождаются какие-то иногда гениальные, иногда простые какие-то вещи. Как-то так. Спасибо. Давайте заключительный вопрос быстро. И пойдем на 15 минут попьем кофе. Добрый день, Бит. Добрый день, Валерий. Спасибо большое за это невероятное выступление. У меня 2 маленьких вопроса. Вопрос номер 1. А что дальше? Вы достигли пика как личность, как бренд. Большие бюджеты, как бы самые лучшие и так у вас. Что дальше? Увеличение команды, увеличение количества проектов. Второй вопрос какой? А второй вопрос, а сколько проектов в год обычно бывает? Сколько вы делаете? Потому что это очень уникальная работа, и это кажется... Начну со второго вопроса. В том году было 24 проекта, а в этом году уже, по-моему, было 8, с января месяца. Касаемо, что дальше, отвечу честно, я не знаю. Я живу здесь и сейчас, что и вам советую, потому что что ждет впереди, никто не знает. Знает только там. Вот, я верю в небо, верю в посылы, которые нужно делать высоко вверх, и все. Все только зависит от вас. Успех, секрет успеха, ребят, его нету. И не слушайте, когда говорят, что секрет успеха это вот это. Это все чушь полная. Все зависит только от вас. Будут здесь бабочки в животе, тогда все будет джага-джага. Если этого не будет, то будет полная херня. Поэтому лучшие с лучшими, лучшие для лучших. Ух. Спасибо. Валера, значит, кто задавал вопросы? Давай подарим подарки. Ян. Какие подарки есть? Давайте. Какие у тебя подарочки? Меня многие в директ спрашивают, когда я на день рождения сделал своим друзьям кепки. Это классные кепки, у Вот меня такая такие. есть, да, смотри. Поднимите руки, кто задавал вопросы. Кто задавал Ян, вопросы, раздай лично подарок. Иди лично раздай, конечно. Ребята, большой, красивый, мощный, а самое главное, честный Храпов Валерий, Атлант. Спасибо, ребят, спасибо. Ребята, у нас есть ровно 15 минут, чтобы выпить кофеек, съесть круассан, обсудить все ровно 15 минут. Встречаемся без